Hare Hare Krishna. Houseful temple. Сегодня у нас аншлаг. Houseful. एक समय हाउसफुल सिनेमा घर हुआ करते थे. Houseful. Раньше залы кинотеатров заполняли. Hare Krishna आंदोलन मंदिरों को मंदिर. А сейчас вы заполнили собой храм. More than full. आप सभी उपस्थित भक्तों का मैं जो भक्त वैसे. Я хочу поприветствовать всех собравшихся сегодня здесь преданных, भगवान के प्रिय हो. которые очень дороги Кришне. Lord loves you all. Кришна любит всех вас. आज का एक श्लोक मैं सुनाने वाला हूँ, उसमें भी ऐसा कहा है. И я сегодня прочитаю из шлоки, который об этом же говорится, что ты очень дорог мне, говорит Господь. Прия аси означает, все вы очень дороги мне, говорит Кришна. Если все вы дороги Кришне, то и для меня вы все также дороги. और वैसे भी आत्मवत् सर्वभूतेषु मात्रवत् परदारेषु लोष्ट्रवत् परद्रव्येषु यह पश्यति स पंडितः. यानी मैं पूरी व्याख्या तो मैं नहीं सुनाऊंगा. Вот так утверждает ведическая мудрость. И я не буду все это разъяснять, но в Нити Шастра дается определение пандита. Пандит означает видван, мудрец. Слышали, во Вриндаване называют мудрецов панда, от слова пандит, или мудрец. Итак, Нити Шастра говорится, видван — это тот, кто относится ко всем дживам. Так же, как к самому себе. Или думает, что все они мои. Это то, что мы называем возвышенным мышлением. Простая жизнь, возвышенное мышление. Вот пример возвышенного мышления, которое формулируется вот так. Атмават сарвабхутешу. А в другом месте Кришна в Бхагавад-гите говорит о пандитах самадаршана. Кто обладает единым видением, самадришти, который не различает на высших и низших. Или вот это мои, вот это чужие. लघु चेतसाम, ऐसा भी कहा, लघु चेतसाम, इसकी चेतना लघु है. Различие на своих и чужих отличает тех, кто не обладает возвышенным мышлением. वो कैसे क्या सोचता, आयम निजहा परोवेति, ये लोग मेरे हैं. Человек с невысоким сознанием думает, вот это мои, а вот это чужие. Вот это из нашей страны, а вот это иностранцы. Вот это мужчина, вот это женщина, вот это богатый, вот это нищий. Такое видение основано на двойственности. И его называют лагу четаса, то есть невысоким мышлением. Противоположность этому возвышенное мышление звучит в Ведах
в шлоке Васудева Кутумба, сколько бы ни было людей на этой планете, все они члены моей семьи. Кутумба означает одна семья. Сегодня не такие большие семьи, как были раньше. Они ограничатся 2 детьми. Итак, Васудева Кутумбакам означает, что мы все члены одной большой семьи. Все мы братья и сестры. И 2 могут быть братом и сестрой, или братом и братом, или сестрой и сестрой, когда у них один единый отец. Если у них один отец, тогда мы можем назвать их братьями и сестрами. И именно об этом в шастрах и говорится, что все мы, жители этого мира, одна семья. И чем вы докажете это? Кто наш единый отец? Кришна. Или Рама, или Пандурангам, можете так сказать. Или кто-то из воплощений Вишну-тату. У нас есть поговорка такая. Индийцы и китайцы братья. На самом деле так и есть. तो हिंदुस्तान के सभी लोग और चीन के सभी लोग все люди Индии, все люди Китая, братья. और ये ज्ञान देने के लिए भगवान इस संसार में संभव, и чтобы дать это знание людям, Господь приходит в этот мир из века в век. माया मुग्ध जीवेर नहीं स्वतः कृष्ण ज्ञान जीवेर कृपाय कैला कृष्ण वेद पुराण. हम सभी भ्रम में है, माया में है, माया ममता में फंसे हुए. Живые существа в этом мире находятся под покровом иллюзии, в невежестве. И что требуется, чтобы убрать эту иллюзию? В этой шлоке говорится, что для того, чтобы вывести нас из тьмы, невежества, требуется операция на наши глаза. И кто делает эту операцию? Не Бхактивиданта Хоспитал, фри-кэмпы, которые ИСККОН делает на Вашане бесплатно. Гопал Кришна Махарадж часто говорил, что храмы ИСККОН — это клиники, в которых лечат пациентов. И все преданные проповедники саду, храмов ИСККОН — это доктора в этих клиниках, которые делают операции. काम वासना हमको अंधी बनाती है. काम वासना, कामांध. Чтобы излечить нас от болезни кама-анда. Тукарам Махарадж कहते हैं. Тукарам Махарадж так говорит. Если мои глаза видят грех, то лучше пусть Господь сделает меня слепым. तो कामांध, क्रोधांध, क्रोध हमको अंधा बनाता है. Итак, кама-анда, кродха-анда, вожделение, гнев делают нас слепыми. И остальные 6
целыми 6 врагов, которые есть у дживы, ослепляют нас настолько, что мы не знаем даже, кто я на самом деле есть. Sanatana Goswami kahe, यदि हम इतना भी नहीं जानेंगे, Санатана Госвами задает этот вопрос: кто я? मुझे इतना कष्ट क्यों भोगना पड़ रहा है? И почему я страдаю от тройственных страданий? Если я не знаю ответы на эти вопросы, как же моя жизнь может быть успешной? Так Господь живет в своей обители. И если Он не приходит сюда, в этот мир, как мы узнаем о том, что Он есть, как Он выглядит, как Он мыслит? Поэтому в этом тексте говорится, что Господь, который обитает на Галоке, и Его обитель описывается вот так. Что она не освещается ни солнцем, ни луной, ни электричеством. Там нет необходимости в солнце, нет необходимости луны, потому что Кришна сам является солнцем, освещающим все. И Чандра или Луна — это сам Кришна Чандра, или Рама Чандра, или Чайтанья Чандра. Поэтому нет необходимости в отдельном солнце или в отдельной луне в Его обители. И вот Господь, оставив свою Галоку, ради блага нас, обитателей этого мира, потому что Он знает о том, что мы страдаем. Знает Он о том, что мы страдаем или нет? Да. Господь Сарвагья знает все. Кроме того, Он заранее сказал, что этот мир Дукхалаям Ашашватам. То есть это место страданий. Дукхалая. И если Он сам создал этот материальный мир, конечно же, Он понимает, что обитатели этого места будут страдать. И что, давая нам страдания, Он может быть счастливым? Если принять факт, что Он наш Питашри, наш Отец, наша Мать, हम सब भगवान की संतानें हैं, लेकर опять же, Тукарам Махарадж подтверждает это. तो हमारा दुख और बड़े-बड़े दुख क्या है? जन्म, मृत्यु, जरा. Самые большие виды страданий — это рождение, старость, болезни и смерть. ये मोटे-मोटे दुख के कारण है. तो हमें दुखी देख के पर दुख दुखी भगवान दुखी Господь होते हैं. Парадукха Дукхи. और इसीलिए Тот, кто испытывает страдания, видя страдания от других, снова и снова из юги в югу исходит в этот мир. И приходя в этот мир, что он делает? धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे. तो भक्तों की रक्षा. Он приходит для того, чтобы защитить предавшихся Ему преданных. और ये ज्ञान दे के भगवान ने
भगवान हमारी रक्षा करते हैं и защищает нас в первую очередь, давая нам духовное знание, Атма-гьян, Веда-гьян, Упанишада-гьян, Ведана-сутра-гьян, Махабхарата, Пурана, गीता भागवत का Бхагавад-гиту и Шримад-Бхагаватам. इससे क्या होता है? गीता भागवत करीति श्रवण अखंड चिंतन विठो बाचे, पुनः तुकाराम महाराज कहते हैं. Снова Тукарам Махарадж комментирует: те, кто слушает Бхагавад-гиту и Бхагаватам, श्रवण कीर्तन अध्ययन करेगा तो क्या होगा? что происходит с ними? स्मरण होगा विठो बाचे कृष्ण राधा गिरिधारी के. Они начинают медитировать и пометовать о Кришне. और उसी के साथ इसका भी स्मरण होने वाला कि हम कौन है. И наряду с этим понимают, кто мы. और हमारा भगवान के साथ कौन सा संबंध है, इसका что нас связывает с Господом. तो भगवान ने इस संसार में प्रकट होकर संभवामि युगे, вот для этого Господь приходит из юги в югу, कई मार्ग उन्होंने दिए हैं, чтобы дать нам путь. भेंट गिफ्ट्स दी हुई है, कहो. Это высший дар, который Он дает. Он дает нам свою форму, показывает себя. Вот как я выгляжу. В Бхагавад-гите говорится: Судур даршам идам рупам. Эту форму у Арджуна увидеть очень трудно. जिस रूप को मुझे तुम देख रहे हो, वैसे ये दर्शन दुर्लभ है. Это очень дурлаб, очень редкий даршан. नित्यम दर्शन कांक्षिणः. देवता भी तरसते, даже деваты жаждет जिस रूप के दर्शन увидеть के эту लिए форму, उसका तुम दर्शन अब कर которую रहे हो. ты сейчас видишь तो перед वैसा собой. दर्शन देने के लिए भगवान Вот чтобы дать нам свой даршан. में आते हैं, और फिर это еще одна причина, для чего Он приходит. खड़े हो जाते हैं. करकटावरी. И для этого же Он предстает перед нами в форме Виграха, Арча-Виграха, божества, таких божеств, как Пандуранга или Гауранга. बाहुतुले, जिसको बंगला बाहुतुले, तो कभी मुरली बजा रहे हैं, तो иногда दर्शन Он играет, дает свой даршан, играя на флейте, иногда с луком и стрелами в руках, иногда это в такой форме. Иногда Его руки украшают острые ногти. Хираньякашипу не мог себе даже представить, он не представил это в своем списке условий, которые он поставил Брахме. Пусть меня не убьет ни это оружие, ни это. Там в списке ногтей не было. Если кто-то хочет обмануть Господа, Господь становится для него маха-обманщиком. Ты хочешь меня обмануть? Или моих преданных? Брахма дал такие благословения. Ни хорошо, ни днем, ни ночью, ни в воздухе, ни на земле, ни этим оружием, ни этим оружием. Хорошо, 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 отвечал Брахма. И кроме того, Господь приходит для того, чтобы дать нам свою обитель, Вриндаван-дхам. Это тоже дар Господа. Майяпур-дхам, Джаганнатха-пури, Айодхя-дхам, Пандарпур-дхам. और बहुत कुछ देते रहते हैं, अपना प्रसाद देते, स्वप्रसाद. Также дают свапрасадан надилабхай. स्वप्रसादन दिलोभाई. जगन्नाथ तो किसके लिए प्रसिद्ध है? Джаганнат славится чем? Прасадом.
जगन्नाथ का भात जगत पसारे हाथ, जगन्नाथ का भात जगत पसारे हाथ, और कुछ नहीं करो, केवल प्रसाद खाओ. Джаганнатха Пури, вам ничего не нужно делать. Вы можете просто есть прасадам и достичь освобождения. और एक आइटम ऐड करके फिर मैं गीता की ओर मुड़ूंगा. следует перечислить भगवान ने क्या दिया है, нечто, что дал нам Господь, особенно в этот век Кали. Что Он дал? अपना नाम दे दिया. Харинам. कली कालेर नाम रूपे कृष्ण अवतार. इसको याद रखिएगा आप. अभी अवतारों की बात संभवामि. Не забывайте об этом самом главном, कह ही रहे थे, что нам дал Господь. तो और एक अवतार कलयुग में, अवतार किस रूप में? कली काले नाम रूपे Господь अवतार. сам в этот век Кали приходит в форме Нама-рупа, аватара. हरे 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 राम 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 हरे हरे. और भगवान श्री कृष्ण की जो कृष्णस्तु भगवान स्वयं है, स्वयं भगवान कृष्ण की एक और विशेष भेंट. И еще есть особый дар, который дает Кришна. को दे दी. अब क्या बच गया? Что क्या осталось? याद आपको आता है? Что कौन सी भेंट? Что вам приходит на ум? कहो. श्रीमद् भगवद गीता के. Шримад Бхагавад-гита. तो भगवद गीता का उपदेश भगवान ने सुनाया. Господь дал наставление Бхагавад-гиты. लीला है. This is a И लीला. это одна из лил Господа. लीला के अंतर्गत गीता का जो उपदेश, या स्वयं पद्मनाभस्य मुख पद्मात् विनिसृतः. गीता वे वचन है स्वयं Бхагавад-гита भगवान. это слова самого Господа, Падманабха, которого называют. मुखारविंद से निकले हुए वचन ही Из его лотосных уст изошла Бхагавад-гита. इसीलिए हम आसानी से कह सकते हैं गीता is not different from Krishna. Поэтому мы можем твердо утверждать, गीता भगवान से что Бхагавад-гита не отлична от самого Господа Кришны. गीता ही भगवान है. Бхагавад-гита и есть сам Господь Кришна. भगवान के मुखारविंद से निकले हुए वचन या हवा, Слова, которые हवा नहीं или вибрация, которая изошла из уст самого Господа, это не просто воздух, оксид, кислород, комбинация этих элементов в форме такого воздуха. Нет, не это изошло из уст Господа. Вибрация и слова, которые зашли из уст Господа, сами являются Сачитанандой, так же, как и Он сам. और ये भगवद गीता भगवान ने कुरुक्षेत्र में धर्म क्षेत्रे, и поведал Он Бхагавад-гиту на Курукшетре. मामका पांडवा शैव किम कुर्वत संजय. राधा गिरधारी के. तो जिस कुरुक्षेत्र में आप गए हो, कुरुक्षेत्र? Кто-нибудь из вас был на Курукшетре? कोई कुरुक्षेत्र गए? Кто был? कृष्ण गए. Ну, некоторые были. कुरुक्षेत्र है कि नहीं? Существует Курукшетра? На самом деле существует. ये कोई काल्पनिक नहीं है. Это не какое-то воображение. महाभारत क्या इतिहास? Невоображаемое место. Махабхарата — это история. Подлинное историческое событие. И по сей день существует то место, где прошла эта битва. वैसे तो भगवान अपने रथ में नहीं,
Кришна восседал на своей колеснице, не на своей колеснице, это была колесница Арджуны. Кришна выполнял роль Партха Сарthi, колесничего. Из описаний мы можем узнать даже о том, какие были лошади, какого были они цвета, которые были запряжены в эту колесницу. Светайра означает, колесница была запряжена белыми лошадьми. Арджун और Кришна. И Арджуна с Кришной находились на этой колеснице и протрубили в свои раковины. Арджуна, протрубив в свою раковину, произнес: «Кто пришел здесь сразиться со мной? Я хочу увидеть их». Поскольку противоположная армия была на каком-то расстоянии, Арджуна обратился к Кришне: «О Ачюта, пожалуйста, выведи мою колесницу, поставь ее между двух армий». Господь так и сделал. И затем Господь, поставив колесницу ближе к армии, обратился к Арджуне: «Ты хотел увидеть, с кем тебе предстоит сразиться? Вот посмотри, кто сюда пришли. Кто пришли сражаться с тобой? Все, кто пришли сразиться с тобой, это Куру». Посмотри на эти армии. Все они состоят из Куру. И эти слова мистически повлияли на Арджуну. Потому что, конечно же, пандавов и кауравов называют по-разному, но в действительности и те, и другие. И те, и другие принадлежат Куру-вамше, династии Куру. Вот Куру пришли, чтобы сразиться с Куру. Кришна этими словами обратил внимание Арджуны на ситуацию, и это привело Арджуну в состояние мохи. В нем пробудилось сострадание, жалость. Он запротестовал: «О, нет! Я не вижу никакого блага в том, чтобы сражаться и убивать моих собственных родственников. Какое же благо это принесет мне? Я не хочу ни победы, не хочу ни царства такой ценой. Как могу я сражаться с ними, если горло пересохло от чувств, переполняющих меня? Моя вся кожа горит, и тело содрогается. Мой лук, Гандива, выскальзывает из моих рук. «Я не буду сражаться», — сказал Арджуна. И сел. Что, если кто-то собирается сражаться, он садится? Сидя, беседует. Если с кем-то нужно подраться, оф, ну-ка вставай. फिर अंततः गत्वा अर्जुन कुछ ही क्षणों में गीता के द्वितीय अध्याय में मैं तो पूरा भ्रम में हूँ अब. И до конца второй главы Арджуна продолжал находиться в иллюзии. या मेरा श्रेय जिसमें है वही बातें मुझे आप कहो हे कृष्ण. О Кришна, обратился Арджуна, пожалуйста, скажи, что для меня благо. Я вручаю себя тебе, теперь я твой ученик.
Пожалуйста, дай мне наставление. Мое сознание помутилось. Я не знаю, что теперь дхарма. Что является благом? Пожалуйста, скажи. На это Господь дал наставление Бхагавад-гиты в оставшихся главах. Сколько глав в Бхагавад-гите? 18. Сколько подразделений войск было на Курукшетре? Тоже 18. 7 со стороны пандавов и 11 на стороне кауравов. Сколько глав в Махабхарате? 18 парв. Из них есть одна, которая называется Бхишма Парва. В ней находится 18 глав, которые называются Бхагавад-гитой. तो भगवान ने ये सारा उपदेश किया हुआ है. Да, Господь дал наставления Арджуне, после которых Арджуна заявил: Sitosmi gata sandeha karishe vachanam tava. 18 अध्याय में अर्जुन ने कहा. В 18 главе Арджуна провозгласил: все мои иллюзии развеялись. Я избавился от всех сомнений. Теперь я утвердился в сознании. И теперь готов следовать твоим наставлениям. Другими словами, я готов сражаться. Я готов выполнить свою дхарму. तो ये गीता के वचन भगवान ने सुनाए तो है. Вот эти наставления Кришна дал Арджуне. Кришна использовал Арджуну в качестве инструмента, чтобы поведать Бхагавад-гиту. Потому что целью того, что он поведал Бхагавад-гиту, Кришна видел сделать всех нас преданными, сделать нас всех освобожденными и предавшимися Ему душами. हमको मुक्त बना के भक्त बना के भगवान अपने धाम में ले जाना चाहते हैं. Потому что Господь хочет сделать нас освобожденными и забрать свою обитель. Вы готовы? गीता पढ़नी होगी आपको फिर. Вы готовы изучать Бхагавад-гиту? У кого есть Бхагавад-гита дома? गीता है. Гита-то у вас есть. गीता as it is रखी हुई है. Бхагавад-гита, как она есть. जशी आहे तशी. जशी घेतलेली होती तशी आहे हो. जशी जो तशी ठेवली. तेना मूल रूपे Бхагавад-гита. Вот такая Бхагавад-гита должна быть. Бхагавад-гита, как она есть. Read. पढ़ो. И вот эту Бхагавад-гиту изучайте. उस गीता को अर्जुन ने सुनी भी और эту Бхагавад-гиту услышал Арджуна и предался и освободился. И Господь рассказал Бхагавад-гиту в день Экадаши, который называется Мокшада Экадаши. По крайней мере, Арджуна получил освобождение в этот день, освобождение от невежества. Но Кришна не видел своей целью освободить одного Арджуну. Он хотел освободить всех джив этой сансары.
और इसी उद्देश्य से ऐसे श्रील प्रभुपाद ने एक तो भगवद गीता И с этой целью Шрила Прабхупада издал Бхагавад-гиту, как она есть, как она есть, как она передается по парампаре. उनके गुरु महाराज का आदेश था श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर का, Шрила Прабхупада получил приказ своего духовного учителя, который сказал: если когда-то у тебя будут деньги, печатай книги. ग्रंथ के प्रकाशन और वितरण में करो. Публикуй и распространяй книги. Это было главное наставление, которое Шрила Прабхупада получил от своего гуру. उनके गुरु महाराज. और इस आदेश का उपदेश का श्रील प्रभुपाद जीवन भर Шрила Прабхупада उसका पालन करते रहे. следовал всю свою жизнь этому наставлению. В 1944 году он начал издавать магазин, журнал, который называется «Back to God», «Назад к Богу». Большинство людей говорят: пойдемте туда, давайте вернемся в Дели или еще куда-то. Но Шрила Прабхупада: куда нужно вернуться? На Вайкунтху. Давайте пойдем назад домой, к Богу. और ऐसा करने के लिए उन्होंने ये भगवद गीता का उसके लिए बीबीटी भक्ति वेदांत с этой же целью Шрила Прабхупада основал BBT Bhaktivedanta Book Trust, организацию по изданию, публикации, распространению книг, попечителем которой был Ее Святейшество Гопал Кришна Госвами Махарадж всю свою жизнь наряду с другими преданными. स्वयं श्रील प्रभुपाद तो अपने जीवन में उनके पास तो थोड़ा ही समय था. Шрила Прабхупады было не так много времени. В 1966 году было основано наше движение. И в 1977 году Шрила Прабхупада вернулся в нити Алилы, в обитель Господа. После этого все мы тяжело трудились для того, чтобы распространять книги Шрилы Прабхупады. Шрила Прабхупада снова и снова подчеркивал: если вы хотите сделать меня счастливым, распространяйте мои книги. Хотите ли вы удовлетворить Шрилу Прабхупаду? Что для этого вы должны делать? Распространять книги. Не только это. Конечно, многое можно делать. Но в Бхагавад-гите сам Кришна, в самом конце 18 главе, сам провозглашает следующее. अद्भुत संवाद अर्जुन केशव और अर्जुन के मध्य वाला जो в конце диалога Арджуны и Кришны. औरों के साथ शेयर करता है औरों को देता है. Кришна говорит, что тот, кто открывает эту нашу с тобой беседу другим, нет в этом мире человека дороже для меня, чем он, и никогда не будет. तो श्रील प्रभुपाद को प्रसन्न करना है और Поэтому, если мы хотим стать еще более дороги Кришне и Шриле Прабхупаде, что мы должны делать? Мы должны распространять Бхагавад-гиту. Если вы хотите сделать счастливым также Его Святейшество Гопала Кришна Госвами Махараджа, каждый год перед началом декабрьского марафона Его Святейшество объезжал все храмы. Это первый год, когда он не с нами, а мой дорогой духовный брат, с которым 50 лет мы плечо к плечу шли вместе.
служении Кришне, распространяя это движение. Но что касается распространения книг, Гопал Кришна Махарадж всегда был номер один в мире. Никто не сравнится с ним. Никто не может его превзойти в этом. Так он объезжал все храмы и вдохновлял всех на это служение.